Вітаю в ефірі. Тема дня у студії для вас працює Артем Лисенко. 10 квітня у Кривому Розі правоохоронці виявили у місцевого мешканця 10 трубочок з амфетаміном та пакет канабісу. А вже наступного дня працівники Тернопільського тернівського відділу поліції під час санкціонованого обшуку у місцевого мешканця виявили 20 грам речовини, схожої на метамфетамін. Про це повідомили у прислужбі головного управління нацполіції у Дніпропетровській області. Тож сьогодні ми будемо говорити про розповсюдженість такого. Явище як наркозалежність та про те, як і наскільки ефективно відбувається реабілітація наркозалежних осіб. І гості нашої студії сьогодні це директор реабілітаційного центру Шанс Андрій Котюргін та екс-наркозалежна Тетяна Удовиченко. Я вітаю вас у нашій студії. Вітаю. Доброго дня. Але для того, щоб більше зрозуміти масштаб розповсюдження наркотичних засобів по території Дніпропетровської області, ми поспілкувалися з керівництвом управління протидії наркозлочинності у регіоні. Що почули, що почули, дізнаємось у наступному відеоматеріалі. Протягом трьох місяців поточного року на території регіону. За фактами незаконного обігу наркотичних засобів, значить, було відкрито 1204 кримінальних провадження, з яких 171 за фактами збуту наркотиків. Про підозру у вчиненні наркозлочини повідомлено 517 особам, у тому числі 76 осіб, це які розповсюджували наркозасоби. З цих осіб заарештовано 72 наркозлочинця, з яких 39 збувачі наркотиків. В регіоні наркозасоби, які вилучали за поточний рік, то це були і марихуана 18 кг 396 г, грам, опій ацетильований 1 кг, макова соломка, також метадон. І 430 грам інших психотропних речовин. Також нами вилучалися прикурсори біля 5 тонн, з яких в подальшому мали намір виготовляти наркотичні речовини. Кількість наркозлочинів вона досить велика. І Вживання та розповсюдження наркозасобів весь час воно зростає і ну, тенденція до зменшення на даний час ми не бачимо. Самі організатори, то це дійсно люди забезпечені, які здобули кошти незаконним шляхом. У лютому 2019 року агентство Bloomberg оприлюднило так званий рейтинг гріху, тобто рейтинг доступності наркотичних засобів у прорахунку на тижневий дохід громадянина у тієї чи іншої країни. А на жодну з 50 сходинок рейтингу Україна не потрапила. Пане Андрію, перше запитання буде до вас: чи є у вас своя статистика щодо наркозалежних? Да, наркомания в Украине молодеет и возраст средней людей, которые начинают употреблять наркотики значительно снижается. Я выписал некоторую статистику и вот у нас в Украине на учете в МВД находится около 200 тысяч наркоманов. Да? А по данным международных организаций ВОЗ, только инъекционных наркоманов в стране насчитывается около полмиллиона. Согласно данным различных независимых экспертов, в Украине около полтора миллиона человек употребляют наркотики. С проблемой наркомании непосредственно сталкивается каждая десятая семья в Украине. Есть более расширенная информация да, на наркотики, на наркотические вещества подсело примерно 3% населения страны. Ежедневно это количество увеличивается на 7-15%. Каждый пятый наркоман – это женщина. Каждый год от наркотиков умирает 10-15 тысяч человек. Такой стремительный рост количества наркозависимых в Украине, конечно, попадает уже не под Слідстві, а, скоріш за епідемію. Ну, давайте тепер поговоримо вже власне, про реабілітацію. Розкажіть трохи про центр, який ви очолюєте, чим ви займаєтесь? Мы занимаемся лечением, занимаемся реабилитацией, ресоциализацией, профилактикой людей, которые зависят от наркотиков, алкоголя и игры. Это целый комплекс. Собственно говоря, мы, наше направление делится, наша работа делится на два направления. Первое внешнее и внутреннее. Внутреннее направление это реабилитационный процесс, да, где ребята в комплексе разбираются в причинах попадания в зависимость, учатся заново жить учатся по-новому смотреть на этот мир. И в любом случае работа со всей семьей идет в комплексе. Внешняя это работа, это работа по городу. У нас есть достаточно много проектов, которыми мы занимаемся. У нас есть проект шаг на встречу, где мы собираем людей, которые попали в тяжелую жизненную ситуацию, информируем, даем рекомендации, работаем на базе библиотеки для молодежи имени Светлова каждый месяц. Также у нас есть много проектов по профилактике по учебным заведениям. Это это школы, это училища, это технику, мы Общаемся с молодежью. В принципе, прививая основы здорового образа жизни и даем информацию о проблемах зависимости. Также у нас есть у нас есть также путь к себе. Это проект, где мы даем возможность людям, которые прошли реабилитацию, просто всем желающим, для системы поддержки после реабилитационного сопровождения обращаться за помощью, работать в группе, индивидуально работать с психологом. На сегодняшний день это происходит на базе нашего центра. У нас также есть проект Город без наркотиков, где происходит профилактика на улицах города. Здесь мы занимаемся также закрашиванием наркоадресов информирования людей о причинах и проблемах наркомании, что с этим делать. Да? Ну и опять же здесь... Нам помогают спортивные организации различные. Вот таким способом проводим работу. Так, у нас на самом деле большой комплекс, где человек, Попадая в проблему зависимости, может разобраться в этих причинах, может посмотреть на себя со стороны, может провести некий анализ. И, в принципе, проработав эти, эти участки да, жизненные с психологом, находит новые способы взаимодействия с миром и, собственно говоря, ну, Выход да, из употребления. Работаем обязательно со всей семьей. Зависимость это семейная болезнь и в процессе реабилитации обязательно нужна вся семья. Да. Когда человек выходит с реабилитации, он возвращается в привычный круг и здесь нужно, чтобы семья имела новое как бы, психоэмоциональное здоровье. Давайте поговоримо про пацієнтів вашого центру. Скільки сьогодні осіб проходить реабілітацію, і як в цілому виглядає такий пересічний середньостатистичний пацієнт закладу реабілітації? Наш центр приймає около 150 людей в год. курс реабилитации начинается от трех месяцев минимально. Все, конечно, индивидуально. У нас есть определенная статистика. Да? У нас 70% людей, которые заходят в процесс реабилитации, начинают жить новой жизнью и, в принципе, набирают стойкую ремиссию от одного года. Ну и выше. Значит, в разрезе, если вот описать среднестатистического пациента РЦ, если позволите, немножко перед эфиром э, сделал себе заметок. Так, Прежде принято было считать, что наркотики э, это в принципе является принадлежностью уголовной среды. На сегодняшний день зависимость формируется э, в семье, зачастую в благополучных семьях, и э, Наркоман и алкоголик всегда таков, как, каким ему позволяют быть. В первую очередь родители. Наркомания и алкоголист всегда существуют за чей-то счет. Родители дают детям самое лучшее, пытаются дать то, чего не было у них, возможно, и тем самым лишая человека взять ответственность за свою жизнь, проходить определенного рода напряжения, справляться с сложностями жизненными, ну и находить способы да, взаимодействия с другими людьми. В основном в основном всем свойственна инфантильность, эгоцентризм, эмоциональная незрелость, отсутствие твердой жизненной позиции. Наркоман, в принципе, это патологический врун, который боится жизни и боится ответственности. Наркоман ⁇ это люди определенной субкультуры. Для того, чтобы им научиться находиться в той среде, им абсолютно нужно разучиться вне ее. Наркомания это не наркотик, это образ жизни. Наркомания всегда также существует за чей-то счет. Наркотики и алкоголь – это химический костыль, без которого человек боится ходить. Ну, вот, если позволите, в прообразе приведу пример. Сегодняшний наркоман, он как цветок, которые посадили дома, ему э, действительно кажется, что его посадили для того, чтобы э, любоваться им, лелеять, протирать листики поливать его. Э, наша задача его пересадить в реальную среду, где дуют ветра, где агрессивный мир, чтобы вот он там научился справляться с жизненными трудностями. Люди, которые поступают до вашего центра, они поступают туди туди за власным бажанием, або цей певный примусовый процес? Приходят на лечение только по собственному желанию. В принципе, наша позиция, что если человек не хочет разобраться в этих причинах и побороть наркоманию, алкоголизм, то ему сложно на самом деле помочь. Конечно, есть некоторые факторы, и человек может приходить по разным. Ну, по-разному да, к нам. И в основном это э, ну, какая-то обратная связь социального мира. Они имеют проблемы с полицией, семейные неурядицы, э, там, безденежье, болезни физические, страдает тело. И, собственно говоря, вот по этим причинам они и обращаются к нам. Давайте поговорим детальнее про саму, сам процесс реабилитации. Каким чином, за помощью каких методик сегодня можно реабилитировать наркозалежную людину? Реабилитация – это целый комплекс. Мы используем программы, которые научно обоснованы, утвержденные здравоохранением. Это много различных программ и методик, которые помогают человеку не возвращаться к старому образу жизни. Это обязательно когнитивно-поведенческая терапия. В основе, в основе лежит личностно-ориентированный подход. Есть способы когнитивно-поведенческой терапии, арт-терапии, экзистенциального подхода, системная семейная терапия, телесная терапия, йога, спорт. Водные процедуры, очень много спорта на базе нашего центра. Вот все эти подходы дают возможность человеку пересмотреть свой неправильный выбор и начать жить совершенно другой жизнью. Чем вы отличаетесь, чем взагали такая структура, как реабилитационный центр, отличается от ликувального, диспансерного заклада? Традиционного. А, на самом деле мы, отделение реабилитации, мы боремся не с наркотиком, а... Работаем с человеком. Наркодиспансер проводит детоксикационные методы, восстанавливает физическое здоровье человека и проводит лечебно-диагностические мероприятия, чтобы выявить физическое плохое самочувствие человека и, естественно, устранить эту проблему. Мы занимаемся всеми остальными, точнее, остальными... Аспектами життя. В основі їх чотири: біологічна, психічна, соціальна і морально наравство. От, собственно, на це ми Дякую. Наступне запитання Тетяна буде до вас. Я хочу вам ще раз подякувати за те, що ви наважили сьогодні прийти до нашої студії. І розкажіть, будь ласка, скільки років ви вживали наркотичні засоби і, власне, з чого все розпочалось? Ну... Впервые попробовала я наркотики, ну если считать алкоголь, марихуану, в 14 лет. Вот. И впервые инъекцион я начала употреблять в 16 лет. Началось все, я поступила в другой город учиться, в колледж. И в кругу друзей за компанию однажды решила попробовать, что такое. Что такого, почему его запрещают, почему, ну вот как бы впитывала все самое плохое, как губка, как и все подростки, мне кажется, сейчас. Вот, сейчас мне уже 26, ну, получается, около 10 лет я в этой проблеме находилась. И вот, ну, начиналось все банально, как бы. Я бы не сказала, что у меня сильно неблагополучная семья. Вот, да, ну, как бы я выросла с отцом, без мамы. Вот. Отец постоянно был занят. Вот. И я искала ну, любовь, поддержку, все это на улице. То есть. И вот, в принципе, там, где я и познакомилась вот, с наркотиком, с употреблением. Создалась иллюзия любви. То есть вот эта потребность отпала, э, потребность быть любимой, любить. Вот. И как бы мне нравилось жить в такой иллюзии. Тоді что спонукало у вас скинуты вживание наркотики? Ой, на самом деле очень много было э, в моей жизни ситуаций. Это моя не первая реабилитация была, то есть, но ну, это самый длительный период, то, что я остаюсь трезвой, то есть я прошла реабилитацию, и я сейчас очень счастлива на самом деле. А, но вот э, были многочисленные программы, э, были э, многочисленные реабилитации, и самой целью бросить, как употреблять наркотики, не было. То есть либо милиция, ну там, проблемы с милицией, либо э, еще что-то. Это что страх просто. Да, да, то есть вот э, переждать период пока все плохо, либо вот э, там э, снять абстиненцию и все как бы продолжать заново, все как и было. Вот. Э, в моей жизни были такие моменты, что я попадала в тюрьму, то есть за наркотики, я отбывала наказание, вот. Но вот э, сама изоляция, она ничем не помогает на самом деле. И... Очень тяжело, на самом Ну, как бы, я проклинала наркотик в тюрьме. Я ненавидела ни себя, ни, ну, не все окружающее. Я проклинала первый укол. Но выйдя, как только стало все хорошо, сразу все моментально забылось. И... А... что было у тею межею, после которой вы уже твердо решили, что треба от від этого отходить? Да, как бы, Uh, у меня был сожитель, который попал в места лишения свободы. Uh, вот. И я ждала его, как бы, и в одиночестве, ну, вот свою потребность, опять же, любить и быть любимой, закалывала. Uh, вот. И, и... Я очень мечтала, на самом деле, о полноценной семье, чтобы, ну, стать мамой. Uh, как бы реализовать себя как мама, как жена, то есть как дочь. И вот, ну, просто моя жизнь стала, как бы, без наркотика невозможно ну и с наркотиком тоже. Я уже не знала, но ну, я не умела жить по-другому, поэтому постоянно возвращалась в свое употребление. И настал тот момент, когда я просто поняла, что я умираю. То есть 39 килограмм зеленого цвета, но я извиняюсь как бы за такие подробности, это, ну, это реальность, то есть, и я просто уже, как бы, и, и я помню, как я звонила Андрею, Андрею Александровичу, а, вот, в состоянии измененного сознания, и вот плакала, именно просила, ну, говорила, что вот мне ничего не помогает, я просто не дождусь своего любимого человека, я просто умираю, помогите мне. Вот. И в ночь, когда я ехала на реабилитацию, со мной случилось... В общем, пошло у меня заражение крови. Пошло заражение крови, и я приехала на реабилитацию. И вот опять же, благодаря директору, благодаря психологам, я не знаю, благодаря консультантам, которые вовремя спохватились, увидели, что со мной такое происходит, вызвали скорую. Вот, э, я два месяца пролежала в реанимации, то есть э, от меня отказывались в больнице, мне не давали вообще шансов на жизнь. Э, впоследствии разрушились суставы, как бы, вот, э, вот этот год, то есть э, у меня был восстанов ну, восстановительным как биологической сфера, не только психической, социальной, вот морально нравственное но и вот биологическое. Мне было проведено операции дорогостоящие. То есть меня вытягивали как могли. Вот. И я благодарна сейчас вот, ну, за это все. Дякую. А зазначу, що сьогодні на фасадах будинків та парканах мізні Дніпропетровщини з'являються написи, що рекламують точки збуту наркотичних засобів в мережі інтернет. Активісти та правоохоронці об'єднуються для ліквідації такої реклами. Зокрема, нещодавно такі акції пройшли у місті Кам'янському та Петриківці. Ну а як на території області проводиться оперативно-розшукова робота у цьому напрямку? Почуємо прямо зараз від начальника управління по боротьбі з обігом наркотиків Олекс. Олександра Войтенка. увага на екран. З допомогою цих надписів особи повідомляють та доносять до е, людей, які е, мають бажання там вживати чи придбати наркотичні засоби. Що є така можливість, і люди, які навіть не виходячи з дому. Можуть зайти на якийсь один із сайтів і замовити собі там через нову почту там, чи е, якийсь е, другим способом е, наркотичні засоби, які доставляться по призначенню. Е, це надзвичайно велика проблема, і е, керівництво національної поліції та керівництво головного управління е, звертає на це особливу увагу. І в цьому напрямку це один із пріоритетних напрямків боротьби з наркозлочинністю на сьогоднішній день. Дійсно, документування цих груп займає досить тривалий час. Певні задіюються певні. Ресурси і людські, і технічні, але в цьому напрямку у нас є також напрацювання, документуються такі групи, виявляються такі сайти, та особи притягуються до кримінальної відповідальності. Ну, розповідати про те, яким чином документується, я, звичайно, не буду, але можу повідомити, що от навіть в цьому році у нас було задокументовано. Такі дві групи, які розповсюджували наркотики з допомогою інтернет-ресурсів. Тобто були розміщені в інтернеті такі сайти, на яких можна було зайти та замовити собі там, наркотики або прекурсори, які в подальшому використовувалися для виготовлення наркотиків, такі особи були задокументовані. Робота йшла там на протязі півтора року. Тобто, як ми розуміємо, ну це робота не одного дня, але в кінцевому результаті особи притягнуті до кримінальної відповідальності. Тетяно ось запитання наступне також буде до вас. Вже, скажімо так, з урахуванням вашого такого досвіду. Чи вважаєте ви такі написи, таку, таку рекламу, про яку йшла мова, дійсно загрозливою для сьогоденної молоді? безусловно, безусловно, я считаю это опасным. И вообще, ну, мое отношение, это мир сошел с ума. То есть э, я не знаю, для чего это направлено. Просто вот э, сейчас подростки, ну, даже подросток не назовешь его, 10 лет, ну, молодые люди, я просто видела, я наблюдала. Они, не выходя из дома, могут приобрести. Вот, э, и... Я сама пользовалась этими магазинами, то есть очень удобно, очень... То есть, если раньше входило это, ну, узкий круг общества, да, вот именно наркоманы, да, которые могли там достать, употребить, взять, то есть, сейчас это доступно всем. И это на самом деле страшно. Андрей, запытание до вас. Когда людина уже проходит реабилитацию, какие нужны условия, Створити для неї, або яка має бути проведена робота, щоб людина не зірвалася після цього реабілітаційного курсу, щоб вона знову не стала на той шлях, з якого ви власне її виводили. Прежде всего, самым главным э, условием для цього, як всегда, нужно желание самого клієнта, пацієнта, щоб він хотів щось да, Э, Обов'язково це сім'я. семейная система должна быть обновлена, и в совокупности это даст новые отношения в семье человеку. У нас есть группы взаимопомощи, есть определенная модель поддержки, как на территории, на базе реабилитационного центра работы с психологами, психотерапевтами, так и на территории города. Их достаточно много, и человек может системно первый период времени приходить туда для поддержки, ну, вот где-то так. И на останок, Татьяна, я думаю, что вам есть что сказать и для наших глядачей, для нашего молодого поколения, и для батьків молоді. Прошу. Спасибо. В первую очередь хочу сказать, чтобы те люди, которые попали в такую вот ситуацию, в трудную, в жизненную, в первую очередь хочу сказать, что выход есть. И на самом деле, ну, трудно, да, трудно э, поломать убеждения, заново э, полностью перестроить себя и жить по-новому. Это очень трудно на самом деле, но это возможно. И вот общими усилиями, то есть родителей, близких… Э, Молодіж, просто молодіж, хочу от, сказати: дайте собі шанс. Шанс ну, на нову життє, на прекрасну життя, на щасливу життя. А... Дякую. Ну, а для наших глядачів я нагадаю, що сьогодні говорили про розповсюдження та реабілітацію наркозалежних осіб, а про профілактику наркозалежності. З вами була Тема Дня. У студії для вас працював Артем Лисенко. Побачимось.